— Доброго дня. А чому ви продаєте алкогольні напої напойны людям? Яким знімаєте, несовершеннолетним? Ну їй нету 18. Покажи ласка. — Ей нету 18. 18-ки. Ви ну, 18 18 18 попросили уже ну, молодої девушки паспорт? Не ну, спросила, потому що мені показалось, що їй більше, ніж 18. А почему сейчас не спросили? Ну потому що я ж говорю, що я вам показала, что їй больше, ей 19 мені показалось. Паспорт. Ну а какое у вас есть право вообще? что, ты, знаешь, что вы, Ученический есть. И, вот. Человек учится в школе вообще. До в одиннадцатом классе. А почему девушка надо покупать не спиртное? Значит, Для того, того, чтобы посмотреть, да. да. что, как, как вы, как вы, как вы вообще соблюдаете закон Украины о том, что нельзя продавать совершенно несовершеннолетним людям алкогольные напитки. Я же вам еще говорю, что я не продаю никому вообще. Всем отказываюсь? А у меня даже старше. Так, как... Девушка, очень жаль, что у нас есть такие люди, которые продают вот, алкоголь. А почему вы продаете алкоголь несовершеннолетним Ссобам. Хорошо, не Ну вот, девушка у вас только что купила нету 18. Вы спросили мой паспорт, вы не знаете? не знаете. А почему продаете алкоголь детям? У вас так часто делают? Ну, возможно, если бы вы не продавали алкоголь детям, возможно, они не так бы сильно пили бы, не так бы пили бы, не так бы спаивались бы. И Делал пил Бермикс? А Бермикс на данном времени считается алкогольным напитком. Это слабо алкогольный, но алкогольный. Мне не должно, маменьки, я думаю, должно. вот это чудесно, вот и прекрасно, удачи <свали> вам. Да свали отсюда вас, <свали> ты. я говорю, сваливай, ты ну, такой вот. своей камерой. Свали, говорю. Я принесу камеру, будет вызовен на холеру. На малолетним людям. Я вам наклею эту рекламку, такую маленькую, да, можно? Нет, нельзя. Почему нельзя? Ну, это же вот это правда. Вы продаете алкоголь малолетним? Мы, мы, мы вы общественная разрешили. организация Стоп Мат. А вы спросили вообще у государства разрешения продавать малолетним? Вы спросили у ее мамы да, продавать, да? Вы спросили? Вы понимаете, что за вас? не трогайте а меня нормально? руками. Девушка, уйдите, я вас прошу, пожалуйста. Нет, я не хочу уходить, я хочу с вами поговорить, чтобы больше такого не делали. Я детям не я поговорю. а вот, я вот, вот кто? А это ребенок стоит перед вами. Ребенок? А, То вы, вы тоже вы хотите зачем а продают алкоголь детям? вы хотите а выпить? Вы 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 ну, хочу ребенок. Вы выпить. Ребенок хочу, нет, 18 минут вы Значит, Если ребенок покупает хочет выпить. Это уже задатки. Ну, это ребенок. Мы сейчас Вот Это Это мой ребенок. Ви дуже молодо виглядаєте. А <рес> да ви ставилися на... Є паспорт. Та ні, ні все дуже ти... нормально. А це буде продавець, так? Да? Да. Хотілося б вам подякувати. Ви Адже ви продаєте, ти... продаєте да, алкогольні напої дітям, які не років. <рес> ти... людям, які не мали 10 років. Дякуємо, більше вас, вас? витакіти, чесно. мне как Добрый день, Валерий. А почему вы продали пиво несовершеннолетнему человеку? Вот девочка у вас купила пиво. Ей нету 18. Вы знаете об этом? Вы спросили об этом? Нет, к сожалению, я не спросил об этом, потому что девушка не выглядит. Она говорит, без двух дней 18. Нет, Нет я только исполнилось 17. 18. 18. Да. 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 Жаль, конечно, но девушка действительно выглядела старше немножко. Какую организацию представляете? Мы общественная организация А, То есть это общественная организация? Да. Вот мы собрались, нам не нравится, что алкоголь детям продается. Мы ходим и ну, вот Правильно. Вот, вот, мы ваша позиция очень хорошая. Я вас полностью поддерживаю. Вкусно, да? Я не Доброго доброго. Скажіть, будь ласка, чому ви продали неповнолітні пило? Ви завжди так робите? Не можу показати паспорт. Для цього є паспорт, потрібно запитати. Завдяки вам споїться молодь. Вам хтось за час немає? Ну все ще не заборонено дозволено. Ні, не дозволено. А хто вам дозволяв продавати пиво неповному? У вас діти є?

Давайте мы не будем ее цеплять просто. Если второй раз я так попадусь, я закрою да. Обещаю вам. Запитала, чи мені можна, чи є мені 18. Але паспорт не запитала. <реклама> А чому ви не запитали паспорт? Я вас питала, у вас є паспорт? Але, ну, Якщо ви не підтверджують те, паспорт, з паспортом у свій вік, то ви не маєте права придавати перво неповнолітню. Ще й не ви порушили закон, який щодня порушують багато дуже продавців і скоїться наші діти, наша нація. Тобто це є неправильно.